Bonjour à tout le monde. Спасибо и здравствуйте всем. C'est un peu étrange comme situation Странна, de vous retrouver sur écran, странная немного ситуация встречаться с вами через экран, mais c'est quand même un plaisir de retrouver les visages. но все равно приятно вновь видеть ваши лица. Et, comme je vais faire un petit rectificatif par rapport à la présentation, Я хотел бы немного уточнить то, что было сказано в представлении. puisque je ne suis plus président du Collège européen de Gestalt Thérapie. Дело в том, что я больше не являюсь президентом французского колледжа гештальтерапии. Euh, donc, aujourd'hui, il va être question du cadre et, et de ce qu'il et des mouvements qu'il peut générer, et en particulier l'agressivité et la violence, en effet. Итак, сегодня мы будем говорить о рамках и о тех движениях, которые они могут провоцировать, в частности, движений насилия и агрессивности. Donc, on va essayer d'abord de comprendre un peu les enjeux du cadre. И сначала мы попытаемся понять, для каких задач, в чем же заключаются задачи установления Et, рамок. et je voudrais d'abord envisager le cadre dans une perspective anthropologique. И прежде всего я хотел бы рассмотреть рамки с антропологической точки зрения. Ensuite, nous regarderons le cadre dans une perspective de développement. Затем мы будем рассматривать рамки с точки зрения, с перспективы развития. Avant d'arriver au cadre dans la thérapie И в конце концов подойдем к вопросу рамок в терапии. et d'essayer de comprendre comment les mouvements d'agressivité et violence vont se déclencher. И попытаемся понять, как же запускаются эти движения насилия и агрессивности. Alors, si je commence par une perspective anthropologique, c'est parce que je pense que la gestalt thérapie est ancrée dans l'anthropologie. Так вот, я решил начать именно с антропологии, потому что я считаю, что сама гештальтерапия, она корнями уходит в антропологию. Pour rappel, l'anthropologie se pose la question de qu'est-ce que l'homme, qu'est-ce que l'humain. И в качестве напоминания могу сказать, что антропология задается вопросом, что такое человек, что такое человеческое существо. Et elle s'intéresse au passage entre ce qui serait de la nature et ce qui serait de la culture. И она интересуется вот этим переходом от того, что сначала было природным и впоследствии становится частью культуры. Le sous-titre du livre de Gestalt Thérapie de Peirce et Goodman, c'est Excitation et croissance. И вот самый подзаголовок книги Перлза и Гудмана, он называется «Возбуждение и рост». Donc, d'une certaine manière, on peut imaginer une destinée à l'excitation. Destinée dans quel sens? Un destin, une suite. И в этом случае как раз мы можем заинтересоваться, какова направленность, предназначение вот этого возбуждения. Et c'est à ça que l'anthropologie s'intéresse. И как раз этим вот антропология интересуется. Et Aristote le disait au temps des philosophes grecs. И Аристотель еще во времена древнегреческих философов говорил: être humain, c'est avoir la possibilité, avoir la potentialité de transformer ce qui serait pulsionnel en culture, en culturel, en organisation sociale. Он как раз говорил, что быть человеком — это значит иметь возможность трансформировать то, что несет характер импульса, в что-то более социальное и более культурное. Alors, le cadre dans une perspective anthropologique, c'est reconnaître que les conditions de vie de l'humain sont faites de contraintes. И рамки с точки зрения антропологии заключаются в том, что мы должны признать, что человеческое существование, оно сводится к наличию определенных ограничительных обстоятельств. Notre corps est une contrainte. Само наше тело — это какие-то ограничения. Il est constitué tel qu'il est constitué et il fait contrainte. Тело нам дано таким, какое оно есть, и оно само собой представляет некие ограничения. Il a des besoins, il a des nécessités vitales. У этого тела есть потребности, есть что-то, что ему жизненно необходимо. Il est sexué, c'est une contrainte.
И тело наделено половой принадлежностью. Это также некое ограничение, некая данность. Il va être traversé par le vieillissement. C'est une Э, contrainte. Тело проживает старение, и это также некое ограничение. La mort est une autre contrainte. Смерть — это одно из ограничений. Il y a aussi des contraintes liées à l'environnement de l'être humain. Есть также те ограничивающие обстоятельства, которые связаны с окружением человеческого La существа. nuit, le jour, le froid, le chaud, la faim. Это то же самое наступление дня, ночи, холод, жар, голод. En anthropologie, on appelle ça des invariants. И в антропологии мы все это называем неизменными величинами. Ce sont des contraintes, des invariants, des choses qui sont immuables, qui ne peuvent pas changer. То есть это те ограничительные обстоятельства, те неизменные величины, которые являются непоколебимыми, вы не можете их изменить. Et comme elles ne peuvent pas changer, alors l'homme, l'être humain, s'interroge. И поскольку это что-то неизменное, то это заставляет человеческое существо задаваться вопросами. Pourquoi il y a la nuit? Pourquoi il y a le jour? А почему вообще существует ночь? Почему существует день? Qu'est-ce que c'est que le bois? Qu'est-ce que c'est que le fer? Qu'est-ce que c'est que la pierre? Что такое дерево? Что такое железо, камень? Ça le met au travail. Это заставляет наше сознание работать. Et l'humain s'est mis au travail parce qu'il a les potentialités pour ça. И человек начинает работать, он берется за труд, потому что у него есть потенциал к этому. Et il s'est mis à inventer des outils. Он начинает изобретать себе средства, орудия, Il s'est mis à inventer des mythes начинает изобретать мифы, avec des dieux, les dieux de la nuit, les dieux du jour, les dieux du soleil. в которых присутствуют божества, божества ночи, дня, солнца. Des mythes pour savoir pourquoi naissaient des garçons, pourquoi naissaient des filles. Мифы, чтобы объяснить себе, почему кто-то рождается девочкой, а кто-то рождается мальчиком. Les mythes racontent bien que l'on ne peut rien faire contre les contraintes, mais on peut les aménager, on peut créer des choses à partir de ces contraintes. И эти мифы нам четко объясняют, что мы ничего не можем поделать с ограничительными обстоятельствами, но мы можем как-то себе комфортнее обустроить жизнь в этих обстоятельствах. On ne peut rien faire contre le froid, mais on peut créer des choses pour s'adapter au froid. Мы ничего не можем поделать с похолоданием, но мы можем что-то изобрести, чтобы нас самих адаптировать к этому похолоданию. Donc on voit que ces contraintes qui font cadre, hein, qui font entourage, qui font ce à quoi on est contraint, on est obligé de faire. И мы вот как раз и видим, что вот эти ограничивающие обстоятельства, они являются для нас какими-то рамками, какими-то окружением, с которым мы должны считаться. Ça a quelques conséquences. И у всего этого есть определенные следствия. D'abord, c'est comme ça qu'on fait l'expérience de limite, de finitude. Прежде всего, мы так сами на опыте проживаем тот факт, что у нас есть какая-то конечность, у нас самих есть какая-то ограниченность. Nous vivons peut-être dans un monde qui nous paraît infini, mais nous sommes, nous, finis. Nous avons une finitude. И даже если мы живем в мире, который нам кажется бесконечным, то мы сами, мы конечны, у нас есть некий конец. Ça nous fait faire l'expérience de l'exploration et de la créativité. И это подводит нас к тому опыту, когда мы начинаем что-то исследовать и начинаем создавать. Un cadre, pour l'être humain, ce n'est pas quelque chose qu'on subit. C'est quelque chose qu'on explore et avec lequel on va créer des ajustements. Рамки — это не только что-то, что мы сносим, что мы терпим, но это также что-то, что мы можем исследовать и что может нас приводить к какому-то творческому приспособлению. C'est pour ça que l'être humain a construit des outils. И именно поэтому человеческое существо и создавало в себе орудия. Et avec ces outils, l'être humain a transformé le monde. И с помощью этих орудий человеческое существо получает возможность трансформировать мир. En même temps qu'il s'est transformé aussi. В то же время, когда и оно само, человеческое существо, трансформируется. Mais aussi, les contraintes on nous fait l'expérience par les contraintes de la destructivité, de l'annulation de ce qui fait danger et limite.
Но также эти ограничивающие обстоятельства, они подводят нас к тому, что мы на опыте проживаем, что такое деструктивность, что такое упразднять, уничтожать что-то, что нас ограничивает. C'est par la destructivité que parfois on trouve une solution ou une pseudo-solution à certaines contraintes. Ведь иногда именно через деструктивность мы и находим некие решения или псевдо-решения по отношению к тому, что нас ограничивает. La destruction peut être une destruction physique, mais la destruction peut être aussi un déni. И эта деструктивность, это разрушение, оно может быть как физическим, так и заключаться просто в отрицании. On peut faire comme si ça n'existait pas. Мы можем делать вид, как будто бы чего-то просто не существовало. D'un point de vue développemental, on va retrouver des contraintes aussi. С точки зрения теории развития, мы также встречаемся с некими ограничивающими обстоятельствами. Et Karl Jasper, qui est un psychiatre et un philosophe, a cette remarque que l'homme ne prend conscience de son être que dans les situations limites. И вот Карл Ясперс, философ и психоаналитик, он также говорил, что человек осознает свое существование только через собственные ограничения. Jasper appelle ces contraintes, ces choses sur lesquelles on bute, il appelle ça des situations limites. И вот Ясперс эти ограничительные обстоятельства, что-то, что мы спотыкаемся, он называл это лимитирующими, ограничивающими ситуациями. Et pour le développement, en effet, l'enfant, et nous avons tous été enfants, mais même les adultes, vont aussi se confronter à des invariants. И мы все, как будучи детьми, развиваясь, и также будучи взрослыми уже, мы тоже сталкиваемся с этими неизменными величинами. L'enfant doit apprendre avec le corps qu'il a, comment trouver les postures, marcher, s'asseoir, courir, attraper les objets. Должен приучаться постигать то тело, которое ему дано, и как с этим телом можно занимать какую-то позу, можно встать на ноги, можно что-то хватать, идти. Finalement, le premier cadre que l'on offre à un enfant, c'est l'allaitement. И в конце концов, те первые рамки, которые мы предоставляем ребенку, это кормление грудью. Si vous regardez une situation d'allaitement, И если рассмотреть вот эту ситуацию, когда ребенка кормят, l'enfant est pris dans les bras, ребенка берут на руки, il est donc entouré, то есть у него есть какое-то окружение, et il est mis à sa disposition le sein, le biberon. и ему доступна либо грудь, либо бутылочка. Et c'est lui-même qui va ajouter le dernier geste, d'aller cramponner la tétine ou le sein. И уже он к этому всему будет со своей стороны добавлять его собственные жесты, то есть ухватываться, цепляться либо за грудь, либо за соску. C'est finalement le premier cadre que nous recevons à notre naissance. И получается, что это первые рамки, которые мы получаем с момента нашего рождения. C'est-à-dire, nous sommes obligés d'entendre ces invariants, de faire avec ces invariants. И получается, что мы как бы в этих условиях мы обязаны как-то смиряться, приноравливаться к тому, что есть. Et ces invariants, ils sont importants dans le développement parce que justement, ils ont une certaine constante. И вот эти неизменные величины, они как раз очень важны для развития, потому что они являются чем-то постоянным. C'est ce qui va donner des repères. Это то, что создает для нас ориентиры. Si ça donne des repères, ça va permettre à l'enfant de penser quelque chose par rapport à ces repères. И если эти ориентиры, они присутствуют, они позволяют ребенку осмысливать, конструировать что-то в сознании по отношению к этим ориентирам. De construire pour lui-même une organisation. Таким образом, ребенок может саму себе выстраивать некую организацию. Si je veux attraper un verre,
Если, например, я хочу взять в руки стакан, Ben, c'est bien que le verre ne change pas de forme tout le temps. то для этого хорошо бы было бы, чтобы этот стакан не менял форму Hein. каждый раз. Que le même verre réponde toujours de la même manière. И чтобы этот стакан каждый раз, когда я за него берусь, отвечал мне одинаково. Sinon, je ne saurais jamais comment prendre un verre. Иначе я никогда не буду знать, что это такое, как это брать в руки стакан. Il en est de même pour l'espace, les pièces, les objets. И точно то же самое в отношении пространства, помещений и объектов. Imaginez un enfant qui serait dans une maison où les portes, les pièces changent tout le temps. Представьте себе ребенка в помещении, в доме, где комнаты и двери постоянно меняются. Imaginez un enfant qui, quand il se met à marcher, parfois il y a la gravité qui l'amène à être en équilibre et parfois il est en apesanteur. Или представьте себе ребенка, который только начинает ходить, и то он может ходить благодаря притяжению, то он оказывается в невесомости. Ça serait impossible pour lui de s'organiser, de se structurer. То в таком случае у него не было бы возможности себя самого структурировать и организовать. Donc ces constantes sont intéressantes parce que l'enfant va s'y frotter. И получается, что эти неизменные величины, они интересны тем, что ребенок к ним как бы притирается. Il va les explorer. Он их исследует. Et un enfant est capable d'explorer pendant très longtemps. И ребенок имеет возможность очень долгое время заниматься исследованием. Donc nous apprenons que le monde a des constantes. Итак, мы узнаем, мы постигаем тот факт, что в мире существуют неизменные величины. Ça nous permet de mettre en place des stratégies. И это позволяет нам самим развивать некие стратегии. Ça nous permet de construire des schèmes d'attachement, Это позволяет нам выстраивать цепочки привязанности. même si ce sont des attachements insécures. Даже если эти привязанности могут быть небезопасными. Mais ça fait de l'attachement, du lien, Но какая бы она ни была, это все равно привязанность, это связь. parce que je sais que ces contraintes, je les retrouverai tout le temps, de la même manière. Потому что я знаю, что вот эти ограничительные обстоятельства, они всегда будут рядом со мной, будут присутствовать одинаково. Donc on pourrait dire que le monde peut être perçu comme ce qu'on appelle un monde architectural. И можно сказать, что таким образом мы мир воспринимаем как что-то архитектурно выстроенное. Un monde architectural, c'est pour dire, c'est l'équivalent quand on se retrouve dans une maison, que les murs ne bougent pas de place. Этот архитектурно выстроенный мир, это можно себе представить как некий дом, в котором стены стоят устойчиво, не двигаются. Dans notre expérience, il y a un monde qui ne bouge pas. И вот Il répond toujours. И в нашем опыте этот мир, это мир, который не двигается, и он всегда нам отвечает. Et ça nous permet d'explorer la confiance. И именно это позволяет нам исследовать и постигать доверие. Comment pourrions-nous avoir confiance si on avait affaire à un monde incertain? И как бы мы могли бы испытывать доверие, если бы мир был каким-то неопределенным? Mais nous avons aussi besoin d'un monde qui nous livre, qui nous donne des surprises, qui nous crée de l'étonnement. Но параллельно мы также нуждаемся в том мире, который бы нас удивлял, который бы предоставлял некие сюрпризы. C'est ce qu'on va appeler un monde en perspective. Это то, что мы называем миром в перспективе. La perspective, c'est pour signifier les lignes de fuite en dessin, pour la profondeur. Перспектива — это как вот то, что на рисунке нам показывает какую-то дорогу, линию, уходящую вдаль, вглубь. C'est ce qui arrive classiquement à un enfant qui veut attraper un ballon et le ballon s'en va. И это то, что в классических ситуациях происходит с ребенком, когда он пытается ухватиться за мячик, а мячик убегает от него. Il découvre que le monde n'est jamais, il y a un monde qui n'est pas toujours stable. Таким образом, ребенок понимает, что мир не всегда стабилен, устойчив. Et donc, on est étonné, on est surpris. И таким образом мы переживаем удивление. C'est pour nous la même chose lorsqu'on s'attend à quelque chose et que ce quelque chose n'a pas lieu. Для нас это то же самое, когда мы чего-то ждем, ожидаем, а оно не происходит. Ou ça a lieu, mais d'une autre manière, un peu différemment.
происходит, но не так, как мы ожидали. C'est comme ça que l'on fait l'expérience que l'on ne peut pas tout maîtriser, on ne peut pas tout contrôler. И именно так мы проживаем на опыте тот факт, что мы не можем все контролировать, и мы не можем всем управлять, Que notre emprise peut avoir une limite. что наше воздействие может также иметь ограничения. Et puis, nous découvrons, dans ce lien au monde, nous découvrons un environnement qui nous soutient, qui nous donne des appuis, qui nous accompagne. И также в этой связи с миром мы обнаруживаем, что у нас есть окружение, которое может нас сопровождать, может оказывать нам поддержку. Ce monde qui nous appuie, qui nous donne du soutien, qui nous accompagne, qui nous éduque. И это тот мир, который нас сопровождает, который дает нам поддержку и который воспитывает нас. C'est justement le monde qui nous permet, qui fait tampon, qui permet d'atténuer la violence que parfois on peut vivre avec un monde trop réel. И этот мир, он является такой как бы подушкой безопасности, прокладкой, которая сглаживает иногда все те удары, которые могут приходить из внешнего мира. Puisque le monde physique, l'environnement physique n'est par définition pas humain et ne s'adapte pas du tout. Ведь физическое окружение, физический мир, который не является человеческим, он сам по себе не может адаптироваться. Si vous prenez par exemple le monde aquatique, Если взять, например, водный мир, l'eau ne s'adapte pas à vous, c'est vous qui vous adaptez à l'eau. ведь вода, например, не будет к вам приспосабливаться, вы должны к ней приспосабливаться. L'eau répond toujours de la même manière. А вода будет отвечать всегда одинаково. Donc si vous ne savez pas nager, vous ne savez pas être porté par l'eau. И если вы не умеете плавать, то вода не будет вас держать. Et vous coulez. И вы утонете. Et être renvoyé dans notre expérience humaine à des phénomènes aussi immuables, ça nous fait violence. И вот когда мы в нашем опыте мы встречаемся с этой незыблемостью, неизменностью окружающей среды, это является для нас неким насилием. Et justement, nous avons besoin de personnes qui vont nous accompagner. И как раз в этом мы и нуждаемся в ком-то, в человеке, который будет нас сопровождать. Pour nous encourager à faire avec ce monde, créer quelque chose avec ce monde. Нуждаемся в том человеке, который будет нам помогать как-то примиряться с этим миром и что-то делать в этом мире. C'est ce qu'on pourrait appeler, ce que certains appellent un monde transformationnel. Это то, что некоторые называют трансформационным миром. Un monde qui nous permet de nous transformer. Это тот мир, который нам самим позволяет трансформироваться. Un monde, des médiateurs, des intermédiaires qui nous permettent d'avoir accès au monde. И речь идет о неких посредниках, которые помогают нам получить доступ к такому миру. Imaginez une mère qui dirait à son nourrisson, écoute, débrouille-toi, si tu as faim, tu n'as qu'à venir. Представьте, например, себе маму, которая говорит своему грудному ребенку: слушай, ну если ты голодный, выкручивайся сам, ну сам подходи. C'est à toi, tu n'as qu'à te faire la cuisine. Или займись кулинарией. On voit bien que ce serait complètement absurde. Мы прекрасно понимаем, что это было бы совершенно абсурдно. Que l'enfant serait très démuni. И что ребенок не способен, у него нет средств для этого. Et que ça lui ferait violence. И для него это было бы насилием. Donc l'enfant a besoin de quelqu'un qui repère sa faim. Поэтому ребенку и нужен кто-то, кто может заметить, что он голоден. Et qui rende le sein ou le biberon accessible. И этот человек, который может обеспечить доступ либо к бутылочке, либо к груди. Et donc qui est à l'écoute des capacités, des potentialités de l'enfant. То есть это тот человек, кто способен прислушиваться к возможностям, к способностям ребенка. C'est important d'avoir cette notion que le réel, d'être trop placé devant le réel, fait violence et peut nous effondrer ou peut nous mettre terriblement en violence, en colère.
И важно понимать, что вот слишком непосредственный контакт с реальностью, он может действительно быть чем-то очень насильственным и привести к нашему собственному обрушению. Alors, on va pouvoir passer maintenant au cadre dans la relation thérapeutique. И вот здесь мы как раз можем перейти к вопросу о рамках в терапевтических отношениях. Puisque justement, si nous avons besoin d'une thérapie à un moment donné, Потому что как раз если у нас в какой-то момент появляется потребность в терапии, c'est qu'il y a un réel qui nous est trop difficile à vivre, это и значит, что есть что-то реальное, что для нас какая-то реальность, которую нам очень тяжело проживать. et que l'on va avoir besoin de quelqu'un qui nous accompagne И здесь мы нуждаемся в ком-то, кто мог бы нас сопровождать, pour qu'on puisse créer nos ajustements, чтобы мы смогли создать наши собственные приспособления, créer un autre récit peut-être, воссоздать какое-то другое повествование, d'autres potentialités создать другой потенциал, pour faire avec ce réel. чтобы примириться с этой реальностью. Les dieux ne changent pas le fait qu'il y a toujours la nuit et le jour. Pardon, encore une fois? Les dieux ne changent pas le fait qu'il y a toujours la nuit et le jour. Божества не меняют той данности, что всегда есть день и ночь. Mais la création de Dieu permet de donner du sens au fait qu'il y a la nuit. Но создание этого Бога в нашем сознании позволяет придать смысл тому, что есть день и ночь. Alors, si on reprend toujours Jasper, Karl Jasper, ce psychiatre philosophe, если вернуться опять-таки к Карлу Ясперсу, этому психиатру-философу, il confirme cette idée que nous allons avoir besoin de quelqu'un qui nous accompagne quand le réel est trop dur. Он подтверждает эту идею о том, что мы нуждаемся в ком-то, кто бы нас сопровождал, когда реальность становится слишком тяжелой. Et il va dire, l'être humain ne se trouve lui-même qu'avec un autre être humain. И он говорил, что человеческое существо обнаруживает себя только когда рядом есть другое человеческое существо. Il y a un autre philosophe français qui s'appelle Paul Ricoeur. Есть еще один французский философ, Поль Рикер, qui lui va dire, le plus court chemin à soi, c'est l'autre. И он, в свою очередь, говорил, что самый короткий путь к самому себе лежит через другого. Donc tous les deux et bien d'autres vont insister sur la nécessité de l'accompagnement par un autre. То есть и они оба, и многие другие настаивают на том факте, как необходимо сопровождение присутствия кого-то другого. Alors dans un cadre thérapeutique, nous retrouvons d'abord des règles. Что касается терапевтических рамок, то здесь мы прежде всего встречаемся с некими правилами. J'aimerais ce soir qu'on fasse une différence entre les règles et le cadre. Но я бы хотела, чтобы мы сегодня вечером провели разницу между рамками и правилами. Les règles, ce sont des constantes qui sont données dans le cadre thérapeutique. Правила – это некие константы, некие неизменные величины, которые даются в терапевтических рамках. Chaque thérapeute se demande quelles sont les règles minimum qu'il a besoin de donner. И каждый терапевт задается вопросом, каков тот минимальный набор правил, который он должен установить. Donc, suivant les thérapeutes, il y a des thérapeutes qui vont donner une grande liste de règles et d'autres qui ont besoin que de 2-3 règles. И тут уже все зависит от терапевта. Кто-то будет выдавать целый список правил, а кто-то 2-3 правила. Par exemple, à la base, il y a besoin de donner le lieu où la rencontre se passe. Ну, например, что касается базовых правил, нужно устанавливать то место, где происходит встреча. Si nous estimons que la relation thérapeutique est avant tout une relation, и если мы считаем, что терапевтические отношения – это прежде всего именно отношения, la première règle est évidente, c'est qu'il faut qu'on se rencontre.
то первое правило, оно само по себе очевидно. Это дело в том, что нужно вообще встретиться. Donc c'est une règle indispensable. И получается, что это незаменимое правило. La deuxième règle indispensable, c'est qu'on se rencontre dans le même lieu, au même И endroit. второе незаменимое правило заключается в том, чтобы мы встречались в одном и том же месте. Une troisième règle qui est une règle qui est un tarif. И третье правило подразумевает тариф. Cette règle, elle dit que les fonctions sont différentes entre le patient et le thérapeute. И это правило также определяет тот факт, что функции различны со стороны терапевта и пациента. C'est une relation asymétrique Это асимметричные отношения, où un patient vient payer un professionnel. в рамках которых пациент приходит и оплачивает услуги профессионала. Donc, c'est une règle aussi qui paraît importante. Поэтому это правило тоже кажется важным. Il y a la règle de la confidentialité. Существует правило конфиденциальности. C'est une règle importante qui doit donner logiquement la sécurité. Это то важное правило, которое логично должно создать чувство безопасности. La sécurité et la liberté de parole. Безопасности и свободы высказывания. Je suis libre de ma parole dans un cadre thérapeutique parce que je suis sûr de la confidentialité. Я могу spokojно высказываться в рамках терапевтических отношений, потому что я уверен в конфиденциальности. Ça me semble bien suffisant comme règle à donner pour commencer le travail. И мне это кажется вот достаточным набором правил для начала работы. Mais un thérapeute peut avoir besoin d'autres règles. Но у терапевт может нуждаться и в других правилах. Par exemple, quand le patient ne vient pas en séance, est-ce qu'il doit payer ou pas? Например, что касается тех случаев, когда пациент не приходит на сеанс, должен ли он оплачивать или нет? L'engagement par rapport à la fin de la thérapie, est-ce qu'il doit y avoir des séances? Также есть некое поручительство по поводу того момента, когда терапия будет заканчиваться. Нужен ли для этого отдельный сеанс? Des thérapeutes qui ont besoin de dire qu'une thérapie, il n'y a pas le droit au passage à l'acte violent. Терапевты также нуждаются в том, чтобы заявлять, что во время терапии нет права на переход к действию, насильственному действию. Il n'y a pas de relation sexuelle entre le patient et le thérapeute. Что не может быть сексуальных отношений между пациентом и терапевтом. Bref, on peut ajouter énormément de règles. Таким образом, мы можем добавлять огромное количество правил. Mais la règle ne fait pas cadre dans un premier temps. Но на первых порах правило не становится рамками. Les règles, le patient va s'y soumettre. Ведь правило – это что-то, к чему пациент будет подчиняться. En toute honnêteté, il va dire qu'il est d'accord. И он может искренне сказать, что он согласен. Il va dire qu'il est d'accord parce qu'il ne les a pas vraiment explorés. И он с ними соглашается, потому что он по-настоящему их еще не исследовал. Il fait soit confiance au fait que nous sommes professionnels, que nous devons savoir ce que nous faisons. Либо он доверяет тому факту, что мы профессионалы и мы понимаем, что мы делаем. Soit il se dit que c'est une évidence, c'est comme ça pour tout le monde. Либо он себе говорит, что речь идет о чем-то очевидном, что одинаково работает со всеми. Donc on peut dire que dans un premier temps, il va adhérer à la règle. Il se soumet. Можно сказать, что на первых порах он подчиняется и присоединяется, поддерживает это правило. Il ne va pas forcément interroger ces règles-là. И он не обязательно будет как-то задумываться, ставить под вопрос эти правила. Alors il va falloir attendre qu'il y ait ce qu'on va appeler un bouleversement. И тут нужно дождаться того момента, когда произойдет то, что мы называем неким потрясением. C'est-à-dire que la relation thérapeutique va être le lieu, à un moment donné, de quelque chose qui se passe, qui n'était pas prévu.
То есть, когда терапевтические отношения, они станут тем местом, где произойдет что-то, что было непредвидено. Ce que Jasper appellerait une situation limite. Это то, что Ясперс называет вот этой ограничивающей ситуацией. Par exemple, le patient ne vient pas à son rendez-vous. Когда, например, пациент не приходит на встречу. Par exemple, le thérapeute a rompu la confidentialité. Или когда терапевт нарушает конфиденциальность. Par exemple, le thérapeute n'est pas là, est absent au moment où on a besoin de lui. Или когда терапевт отсутствует, недоступен в тот момент, когда он нам нужен. Je dis que ce sont des bouleversements parce que je me mets du côté des états émotionnels dans lesquels ça met. И я называю это потрясением, потому что я ссылаюсь именно на те эмоциональные состояния, в которые нас это приводит. Ce qui était évident ne l'est plus. Когда до этого были какие-то очевидности, но теперь все не так уже очевидно. Et donc, il y a un doute qui se met en place. Получается, что запускаются какие-то сомнения. Le doute peut être à différents degrés. И сомнения эти могут располагаться на разных уровнях. Mais le doute peut être très intense. И они могут быть очень интенсивными. Il peut créer des ruptures. И это может создавать некие разрывы. Mais il y a toujours presque on va repérer toujours presque un processus qui est adhésif, j'adhère. И мы всегда вот можем отслеживать такой процесс, что я сначала к чему-то присоединяюсь, поддерживаю. La thérapie va peut-être engendrer un événement, un bouleversement de vie. Потом терапия, возможно, породит какое-то событие, какое-то потрясение, переворот в жизни. Ce bouleversement est anxiogène. Этот переворот, потрясение вызывает тревогу. Alors il y a un doute sur la relation qui s'installe. И это порождает сомнения по поводу установившихся отношений. Et à ce moment-là, un conflit va arriver. Вот здесь и возникает конфликт. C'est un moment très important dans la thérapie. И это как раз очень важный момент в терапии. C'est peut-être même le début souvent des thérapies. Возможно, часто это даже само начало терапии. Parce que ça dit l'attachement, ça dit la relation d'attachement au thérapeute. Потому что это проявляется, что уже есть отношение привязанности к терапевту. Ça dit l'importance et l'attachement à ce qui faisait repère, à ce qui faisait ces invariants rassurants. Это проявляет важность и привязанность к этим неизменным, которые установились, к этим ориентирам, которым мы доверяли. Et ça ouvre sur le fait que le thérapeute comme le patient se rencontrent sur une subjectivité. И это приводит к тому факту, что и пациент, и терапевт, они встречаются, осознают некую субъективность. La subjectivité, ça veut dire qu'il n'y a pas de vérité absolue, il n'y a pas de réalité absolue. Субъективность, которая означает, что нет какой-то истины, какой-то реалии, которая была бы абсолютной. Et nous nous rencontrons sur un quiproquo potentiel. Dans quel sens? Sur le fait qu'on se croit compris et peut-être qu'on n'est pas compris. И получается, что мы с такой ситуацией встречаемся, когда мы думаем, что мы поняли, что нас поняли, но на самом деле не было понимания. Donc ici, nous allons rencontrer, et le patient et le thérapeute, nous allons rencontrer nos limites. И вот здесь как раз как пациенты, так и терапевты мы встречаемся со своими ограничениями. Limites dans nos capacités. Ограничения наших возможностей, способностей. Notre impuissance. Наше бессилие. Impuissance à tout contrôler, à tout maîtriser. Например, наше бессилие все контролировать и всем управлять. En fait, ça signe une conscience de notre mort, de notre finitude. И это как бы подтверждает, подкрепляет наше осознание нашей конечности, нашей смертности. Donc, ça va faire venir un conflit. Итак, это порождает конфликт.
Et soit le conflit va se situer dans l'interaction, И l'interrelation, этот конфликт либо он будет располагаться во взаимодействии, в отношениях entre le patient et le thérapeute, между пациентом и терапевтом, soit le conflit, il va plus nous intéresser, ce qui va plus nous intéresser en Gestalt thérapie, c'est le conflit qui va se jouer entre mes ambivalences, mes souhaits de maîtrise et mes pertes de maîtrise. но то, что нас больше всего интересует в гештальтерапии, это конфликт в нашей двойственности, амбивалентности. La dernière phrase, c'était entre ma maîtrise et... Ma maîtrise et mon lâcher-prise. Когда конфликт происходит между моей тенденцией все контролировать и тенденцией отпустить контроль, расслабиться. Entre ma toute-puissance et mon impuissance. Когда конфликт назревает между моим ощущением всемогущества и ощущением бессилия. Entre justement ma possibilité de penser l'autre avec sa subjectivité. Между моей способностью осмысливать другого с его субъективностью. Ou alors, c'est ma paranoïa qui va s'exprimer. Либо же еще моей собственной паранойей, которая будет выражаться. C'est-à-dire ma volonté de encore plus maîtriser et contrôler. То есть я говорю о моем желании все больше и больше все контролировать. Ce qui va provoquer ça, c'est parce qu'il y a de l'anxiété. И это как раз происходит, разворачивается потому, что присутствует некая тревога. Il y a une anxiété, il y a une perte de confiance. Тревога, потеря доверия. Le sol que s'était construit le patient n'est plus là. Ведь та почва, которую выстраивал себе пациент, ее больше нет. Il y a le sentiment d'injustice. Присутствует чувство несправедливости. Le sentiment aussi de l'arbitraire qui peut faire violence. И также очень насильственным может быть вот это ощущение своеволия, самоуправства. Découvrir que beaucoup de nos conventions sont des conventions complètement arbitraires et n'ont aucune valeur réelle. Когда мы обнаруживаем, что то, о чем мы условились, это что-то было установленное совершенно произвольно, и когда мы понимаем, что никакой реальной стоимости, ценности у этого нет. J'imagine que vous auriez été étonné si ce soir, on vous avait dit, au lieu de vous dire 18 heures, on vous avait dit 18h12. Я думаю, что, например, сегодня вечером вы бы удивились, если бы вам сказали, что в конце концов все будет не в 6 часов происходить, а в 6:12. Vous seriez demandé pourquoi 12. Вы спросили бы, а почему в 12 минут? Alors que vous vous demandez pas pourquoi 18 heures. Хотя вы ведь не спрашивали, а почему ровно в 18. Comme si cette heure qui tombe juste était une évidence, un Как réel. будто бы вот тот факт, что начинается ровно в 6, это какая-то очевидность, и как будто бы это было чем-то реальным. Alors que la relation thérapeutique, comme la relation éducative, comme la relation avec le monde, nous place devant un arbitraire. Тогда как терапевтические отношения, так же, как и отношения с миром, отношения воспитания, все это, оно нас ставит перед фактом некой произвольности, своеволия. Et ce sentiment de l'arbitraire peut en effet faire violence. И вот это вот ощущение своеволия, это действительно может быть чем-то насильственным. Alors dans le conflit, en général, ça va se porter justement sur les règles que l'on a établies. И вот как раз в рамках конфликта все будет разворачиваться вокруг тех правил, которые мы установили. Et tout d'un coup, le patient va se poser la question du sens de ces règles. Потому что внезапно пациент начнет задаваться вопросом о смысле этих правил. Ces règles ont une fonction. Ведь у этих правил есть какая-то функция. Ce ne sont pas des choses qui nous tombent dessus parce que c'est comme ça et on doit obéir. Это не просто что-то, что вот так нам сваливается на голову, оно так есть, и мы должны этому подчиняться. Ça a une fonction, c'est utile, ça a un intérêt. В этом есть польза, есть функция и интерес. Et quand je comprends que ça a une fonction, и когда я понимаю, что у этого есть функция,
se pose la question à ce moment-là pour le patient d'avoir envie d'adhérer à cette fonction ou pas. И тогда уже у пациента, когда он поймет, в чем заключается эта функция, у него может возникнуть желание поддерживать эту функцию направленности или нет. De s'inclure dans cette relation ou pas. Включаться в такие отношения или нет. Ce qui avait été subi à un moment donné peut devenir choisi. И получается то, что в какой-то момент его сносили, этому подчинялись, в этот момент это уже может стать предметом выбора. Par exemple, prenons l'exemple assez classique, assez courant de la séance qu'on décide de faire payer quand le patient ne vient pas. Например, мы можем взять эту классическую ситуацию, когда мы заставляем оплачивать тот сеанс, на который пациент не приходит. C'est une situation souvent très difficile. И это часто бывает довольно сложная ситуация. Difficile pour le thérapeute. Сложная для терапевта. C'est pour ça qu'il faut se méfier quand on donne cette règle tout de suite. И именно поэтому нужно остерегаться, когда хочется ввести сразу же это правило. Et se poser la question si on va être capable de la tenir, cette règle. Потому что нужно отдавать себе отчет, будем ли мы способны поддерживать это правило. Puisqu'une règle qui n'est pas tenue n'a aucun intérêt. Потому что ведь правило, которое не соблюдается, никакого интереса не представляет. Alors un patient, s'il doit payer une séance auquel il n'est pas venu, il peut sentir ça comme une grande injustice, un vol, un racket. Ведь пациент, который вынужден оплачивать сеанс, на который он не пришел, он может это проживать как большую несправедливость, как кражу, как вымогательство. Ça peut lui permettre de mettre en évidence ce qu'il pense que le thérapeute est un escroc. И это может позволить ему продемонстрировать, что он считает терапевтом мошенником, жуликом. Que ce qui intéresse le thérapeute, finalement, ce n'est que l'argent, ce n'est pas le patient. Когда он будет полагать, что то, что интересует терапевта, это никак не пациента, а его деньги. Mais lorsque le patient comprend que quand il s'est engagé à venir, Но когда пациент доходит до понимания, что раз он уже поручился, взял на себя обязательство приходить, quand il a mis la date sur son agenda, когда он уже вписал определенную дату в свой ежедневник, il était persuadé honnêtement de pouvoir venir. что вот когда он вписывал эту дату в свой ежедневник, в тот момент он был убежден, что способен прийти. À ce moment-là, il se plaçait dans une position de maîtrise, d'emprise du futur. И в тот момент, когда он это делал, когда он вписывал дату, он ставил себя на позицию контроля, управления будущим. Il pensait qu'il maîtrisait tout. Он в тот момент полагал, что он мог всем управлять. Et un événement fait qu'en effet, il ne peut pas venir. И тут какое-то событие может привести к тому, что он не способен прийти. Alors il est en colère qu'on le fasse payer parce qu'il pensait qu'il maîtrisait tout et en fait, il ne maîtrise pas tout. И вот здесь он может разозлиться, когда его заставляешь платить, потому что как раз он полагал, что он может всем управлять, все контролировать, а оказывается, что не все. Le patient qui comprend qu'il a payé pour rentrer dans ce monde où il ne maîtrise pas tout, и получается, что пациент понимает, приходит к осознанию, что он заплатил за вход в мир, где он не может всем управлять. Il trouve que cette prise de conscience mérite un salaire. И вот здесь он может прийти к пониманию, что такое осознание, оно за него стоит заплатить. Et que quand le thérapeute a proposé de payer la séance auquel il ne pouvait pas venir, И что вот когда терапевт предложил заплатить за сеанс, на который человек не смог прийти, il n'a pas fait un acte comptable, il a fait un acte thérapeutique. то этот жест, он не был каким-то бухгалтерским жестом, а это был терапевтический жест. Mais pour que le patient s'inclue dans ce sens-là, dans cette relation-là, Ну а чтобы пациент действительно вот он получил доступ к этому смыслу и включился в подобные отношения, il va falloir que ça prenne sens pour lui.
Для всего этого нужно, чтобы у него произошло осознание всего этого. Et ce n'est pas magique. И это не происходит каким-то магическим образом. Il est possible qu'il faille plusieurs séances pour travailler cela. Так иногда случается, что требуется много сеансов, чтобы это проработать. Il est possible que le thérapeute doit avoir une certaine souplesse pour faire comprendre ça. И так случается, что от терапевта требуется определенная гибкость, чтобы помочь человеку это осознать. Qu'il soit capable d'accompagner vers ce sens-là. Терапевт должен быть способен сопровождать к этому смыслу. Alors, ici, on a, dans cette dynamique relationnelle, on a deux grandes directions. В рамках подобной отношенческой динамики у нас существуют два крупных направления. Soit le cadre, soit ce qui était règle va faire cadre. Je me relie à ces règles. Либо то, что было правилами, превращается в рамки, когда я присоединяюсь к этим правилам. En me reliant à ces règles, je me relie à cette relation. Потому что когда я связываюсь, присоединяюсь к этим правилам, я тем самым и присоединяюсь к этим отношениям. Posez-vous la question, quand vous étiez enfant, И вот задайтесь вообще вопросом, когда вы были ребенком, est-ce que vous obéissiez comme des petits soldats aux règles que vos parents vous donnaient? как вы себя вели? Вы подчинялись, как маленькие солдатики, тем правилам, которые навязывали родители? Ou est-ce que, même si ça vous embêtait d'accepter, vous donniez à ces règles un sens de protection, par exemple? Или же даже если вам не совсем нравилось это принимать, вы все равно принимали, потому что для вас, например, это было каким-то смыслом безопасности. Par exemple, des choses très simples, hein, des choses très simples. Par exemple, il fait froid dehors, couvre-toi. Est-ce que c'est une règle pour m'embêter ou est-ce que c'est une règle pour me protéger? И мы можем взять очень простые вещи, простой пример, когда говорят на улице холодно, одень шапку. И вот здесь вот вопрос, вы воспринимаете это как что-то, чем вас пытаются задолбать, или что-то, чем вас пытаются защитить? Si je le vis comme une règle pour m'embêter, если я это проживаю как какое-то правило, которым меня достают, задалбывают, pour m'empêcher de faire ce que je veux, которым мне пытаются препятствовать сделать то, что я хочу, il est possible qu'en effet, je vive ça comme une violence. то On me fait violence. действительно я могу это проживать как некое насилие надо мной. Si je vis ça comme, tiens, quelqu'un se soucie de moi, А если я это проживаю как тот факт, что кто-то обо мне беспокоится, je peux adhérer à cette relation où quelqu'un se soucie de moi, то я могу включиться вот в эти отношения, в рамках которых кто-то тревожится обо мне. et je vais donc entendre cette proposition d'une manière différente. И в таком случае я услышу само это предложение совсем по-другому. Je dis je peux l'entendre d'une manière différente parce que je peux encore, si on me demande de me couvrir, je peux choisir comment je vais me couvrir. Но когда я говорю, что я могу услышать это по-другому, это значит также, что если мне говорят одень что-то на голову, то тут даже я сам могу выбирать, как я буду одеваться. C'est-à-dire que quand je vais adhérer à la relation et aux règles de cette relation, je ne perds pas ma créativité. То есть получается, когда я таким образом включаюсь в эти отношения, подключаюсь, присоединяюсь к этому правилу, я все равно не теряю возможность выбирать. C'est ce qui se passe pour un artiste ou c'est ce qui se passe pour un enfant qui joue. И то же самое происходит, например, с творческим человеком, либо с ребенком, который играет. Un enfant qui joue, il transforme le jeu, l'objet avec lequel il joue, il l'explore. Ребенок, когда он играет, он может трансформировать то, с чем он играет, правила, в рамках которых он играет. Il devient créatif. Он становится тем самым творческим. Parce qu'il ne commence pas par détruire le jeu parce que le jeu tel qu'il est ne lui convient pas. И это творчество, потому что он не уничтожает саму эту игру только лишь потому, что ее правила ему не нравятся. Un artiste, c'est pareil. И то же самое происходит с человеком, который созидает что-то.
Un artiste ne commence pas par mettre de la dynamite dans le granit sous prétexte que c'est trop dur à tailler. Творческий человек не будет начинать свое действие с того, чтобы вложить динамит в гранит, просто потому, что с этим гранитом тяжело работать. Il apprend à faire avec. Он будет учиться тому, чтобы как-то примиряться, приспосабливаться к Il этому. découvre ses potentialités avec cette dureté du granit. И он будет обнаруживать свой собственный потенциал, находясь рядом с вот этим, с этой твердостью гранита. On pourrait garder un peu cette métaphore par rapport au cadre thérapeutique. И вот эту метафору мы можем ее держать в сознании и в отношении терапевтических рамок. Entre le patient qui va comprendre la contrainte que lui donne la relation thérapeutique comme source de créativité, Когда пациент понимает, что вот эти ограничения, установленные терапевтом, они для него являются источником творчества. et le patient qui va sentir cette contrainte comme une violence qui lui est adressée. И есть разница по отношению к пациенту, который воспринимает эти ограничивающие обстоятельства как какое-то насилие в его сторону. Et qui va, à ce moment-là, souvent annuler la relation thérapeutique. И вот такой пациент очень часто он будет упразднять, аннулировать терапевтические отношения. Il est comme le sculpteur qui exploserait le granit parce que c'est trop dur. То есть это как будто бы это тот скульптор, который подрывает кусок гранита, потому что для него это что-то слишком тяжелое, твердое. Pensez à ce tic verbal des gestaltistes. И вот вспомните этот вербальный тик гештальтистов. Quand on demande au patient qu'est-ce que tu ressens? Когда мы spрашиваем у пациентов, что ты чувствуешь. Est-ce que c'est une proposition qui va être reçue comme on va regarder ensemble, je vais même te soutenir pour ouvrir à un ressenti? И как это будет восприниматься? Как что-то, на что мы посмотрим вместе, что мы рассмотрим вместе, и в чем я тебе помогу дойти, добраться до каких-то ощущений. Et le patient devient curieux de cette voie ouverte. И в таком случае у пациента может возникнуть любопытство по отношению к такому открытому, широкому пути. Il peut avoir peur, il peut se sentir incompétent, mais il fait confiance à la relation pour s'ouvrir à cette possibilité. Он может испытывать страх, чувствовать, что у него нет способностей к этому, но он все равно чувствует, что он доверяет этим отношениям, которые открывают перед ним такую возможность. Et puis, il y aura le patient qui sera du côté plutôt violent. Но может быть и пациент, который больше ближе к насилию. Il n'entendra pas cette proposition. И он не услышит такого предложения. Il l'annulera. И он будет это упразднять. Et peut-être même qu'il ira jusqu'à interdire au thérapeute d'avoir l'idée de lui poser cette question. И он может даже дойти до того, что вообще будет запрещать терапевту даже задуматься о такой идее, чтобы предложить нечто подобное. On sera à ce moment-là du côté de la violence. И здесь мы как раз уже приближаемся к чему-то насильственному. Dans la violence, il s'agit d'annuler ce qui vient nous confronter, ce qui vient nous embêter, nous troubler. В рамках насилия как раз мы упраздняем все то, что пытается с нами конфронтировать, что как-то беспокоит нас, вызывает какие-то треволнения. La violence, c'est d'abord une manière de prendre soin de quelque chose qui nous angoisse, qui nous trouble. Насилие – это как раз такой способ как-то обойтись с тем, что нас тревожит и беспокоит. Tant que nous nous sentons troublés, tant que nous nous sentons angoissés, notre violence continuera. И пока мы будем чувствовать, что нас что-то беспокоит и тревожит, это наша насильственность, она будет оставаться. Le thérapeute m'embête avec ses remarques, avec ses questions, avec ce à quoi il tient. Терапевт меня задалбывает этими своими ремарками, этими вопросами, тем, что ему важно. Et peut-être qu'il participe à me sentir impuissant, incompétent. И, возможно, есть его доля в том, что я чувствую себя некомпетентным и бессильным. Alors il me conduit à devoir l'annuler. И он сам меня подталкивает к тому, чтобы я его упразднил. Alors je peux l'annuler violemment. И я могу его упразднить насильственным образом.
mais je peux l'annuler aussi de manière très passive, très tranquille. Но также я могу это сделать довольно пассивно и спокойно. Je peux être très violent en souriant. Я могу, например, даже быть очень насильственным, при этом улыбаясь, En disant à mon thérapeute que c'est une excellente question. говоря моему терапевту, какой замечательный вопрос он задал. Donc le cadre va être finalement ce qui est assez central dans une thérapie. И вот так и получается, что у рамок есть действительно центральное место в терапии, Puisque ce sont toutes les règles, tous les éléments qui font que le thérapeute comme le patient sont liés à ces règles. и здесь речь идет о всех этих правилах и всех тех элементах, которые приводят к тому, что и терапевт, и пациент, они связаны этими правилами. Le thérapeute et le patient sont amenés à devoir sortir de leur envie de maîtrise et de contrôle. И получается, что так и терапевт, и пациент, они вынуждены отходить от своего стремления все контролировать и всем управлять. Ça veut dire que pour le thérapeute, le patient fait cadre aussi. И это значит, что и для самого терапевта пациент является частью рамок. Parce qu'on peut dire aussi que le patient, par ses comportements répétés, répétitifs, Ведь il nous propose des invariants. мы можем сказать, что для нас пациент каким-то своим поведением, теми вещами, которые он делает повторяющимся образом, он тоже для нас создает некие неизменные величины, константы. Et il est possible que nous-mêmes, nous allons nous poser soit en créateur, soit en violent. И здесь и мы сами по отношению к этому мы можем проявляться как творческие люди, либо как проявляться нашим насилием. Peut-être que de dire à un patient qu'il est résistant à ce qu'on lui demande est peut-être une violence. И, возможно, когда мы говорим, что пациент сопротивляется тому, что мы просим, то это с нашей стороны может быть насилие. Peut-être que c'est une violence si on ne prend pas en compte comment éventuellement on participe au fait Это qu'il может ne быть, se transforme pas comme nous souhaiterions. это может быть насилием, если мы не осознаем нашего собственного участия в том факте, что он не развивается так, как хотелось бы. Donc on pourrait dire que les patients nous contraignent aussi à nous regarder dans notre propre capacité de créer ou de violenter. И получается, что пациенты, они принуждают нас самих задумываться о наших способностях либо созидать, либо насильственно к чему-то относиться, проявляться. Et donc c'est pour ça que le cadre, il faut le penser comme étant quelque chose qui tient et le patient et le thérapeute. C'est un tiers. Поэтому рамки нужно осмысливать как что-то, что держит и пациента, и терапевта. Это как некое третье лицо. Être garant des règles, être garant du cadre, Когда гарантируешь, являешься гарантом правил, рамок, c'est être autant assujetti au cadre que le patient. это значит, что ты точно так же подчиняешься этим рамкам, как и пациент. Le cadre doit nous travailler comme ça travaille le patient. И эти рамки, они заставляют нас работать точно так же, как заставляют работать пациента. Bien, il y a peut-être des remarques, parce que là, il est déjà 18h10, 19h10. Уже 7:10, возможно, появились какие-то ремарки. Бонжур, Pierre-Yves. Bonjour. Есть вопрос. Il y a une question. Сейчас появится еще. Il y a peut-être d'autres questions qui vont venir. Я зачитаю вопрос от Марии Крымцовой. Je vais lire une question posée par Maria Kremtsova. В чем искать поддержку терапевту, если клиент отказывается платить за пропущенную встречу или опаздывает на сеанс? Où est-ce que le thérapeute peut se trouver du soutien
Quand le client, par exemple, refuse de payer pour son absence ou quand il est en retard pour la séance. Может быть, есть какая-то фраза, на которую можно было бы опереться терапевту, если клиент проживает правила как насилие, ограничение свободы. Peut-être il y a une sorte de phrase que le thérapeute pourrait utiliser comme appui quand le client vit les règles comme une sorte de violence et comme une limitation de sa liberté. Mhm. Alors, je ne pense pas qu'il y ait de phrases magiques pour traiter ce problème. Я не думаю, что существуют какие-то волшебные фразы, чтобы проработать эту проблему. Sinon, je soupçonnerais que la phrase magique pourrait être une violence. Иначе я склонен думать, что такая магическая фраза, она сама по себе была бы насилием. Pour faire disparaître le conflit, le problème. Эта фраза была бы направлена на то, чтобы упразднить конфликт и проблему. Alors que nous pouvons considérer dans cette situation Но ведь мы в такой ситуации можем считать, que le thérapeute et le patient se sont trouvés un problème à résoudre. что как раз и терапевты, и пациент нашли для себя ту проблему, которую можно решить. Le thérapeute a posé une règle au départ, le patient Pardon? était d'accord. Le thérapeute a posé une règle au départ et le patient était d'accord. Non? J'ai pas capté si c'était un problème d'Internet. Le thérapeute a posé le point de départ Donc, et... le thérapeute a posé la règle au départ et le patient était d'accord. Sur les... Ведь изначально было какое-то правило, которое ввел терапевт, и клиент был согласен. Quand on fait ça au début d'une thérapie, on pose peut-être le problème qui va venir après. И получается, что когда мы что-то устанавливаем с начала терапии, мы уже изначально вводим то, что когда-то вызовет проблему. Donc, ce qui va donner du soutien pour le thérapeute, и здесь вот что же может поддержать терапевта? C'est déjà le sens qu'il donne lui-même à cette règle. Здесь уже важен тот смысл, который он сам этому правилу придает. Si le thérapeute donne cette règle parce que c'est une évidence, parce qu'on lui a dit de le faire, parce que c'est ce qui se fait dans les thérapies, il ne se donne pas beaucoup de soutien. Если терапевт какое-то правило вводит только потому, что так принято, потому что ему сказали, что надо так делать, потому что так ведут терапию, то он тем самым не делает себе поддержку этим правилам. Ce qui peut lui donner du soutien, c'est s'il a visité lui-même cette dimension de la finitude. Поддержкой для него будет, если он сам смог как бы пройтись по этому измерению, осознать собственную конечность. C'est qu'il a exploré lui-même qu'il faut du temps pour transformer une évidence. Когда он сам смог осознать, что нужно время на то, чтобы трансформировать, преображать некие очевидности. Et qu'à la limite, c'est plutôt intéressant, un patient qui va mettre en discussion ce problème. И, в принципе, это может быть интересным, когда пациент начинает какую-то проблему, что-то ставить под вопрос. Donc, c'est la supervision qui va plutôt donner du soutien. Но в этом случае больше поддержки может дать супервизия. Спасибо, Пьер-Ив. Есть еще два вопроса, и я задам по очереди. Два вопроса от одного участника. Первый вопрос. Добрый вечер. Если, озвучив клиенту рамки, ты сталкиваешься с его отказом, какие должны быть действия? Il y a deux questions qui viennent du même participant. Et la première question, c'est si, par exemple, tu annonces les cadres au client et si tu affrontes son refus, quelles sont les actions de ta part? En début de thérapie? В начале терапии? Я предполагаю, да, если озвучив рамки клиенту. Oui, le participant, il a dit que c'est au début de la thérapie. Не уточнено, но если в процессе, либо в начале.
Ben, c'est plus simple si c'est au début de la thérapie, Это как раз проще, когда это в начале терапии происходит. parce qu'il risque de pas y avoir de rencontre. Потому что в таком случае, ну, риск в том, что не будет встречи. Donc, c'est plus simple quand ça se passe dès le début. И поэтому легче, когда это с самого начала происходит. Si un patient refuse mes conditions de travail, c'est-à-dire s'il refuse de me mettre, de me donner mes outils de travail, je ne peux pas travailler. Если клиент отказывается от моих условий работы, то есть он фактически лишает меня моих средств, инструментов для работы, то тогда я не могу работать с ним. Donc, si je ne peux pas travailler, il n'y a pas de thérapie. Если я не могу работать, то и терапии нет. C'est plus compliqué quand ça vient après quelque temps de relation thérapeutique. Но сложнее уже, когда это происходит спустя какое-то время терапевтических отношений. Parce que ça vient plutôt là interroger la relation qui s'est instaurée. Pourquoi ce patient, qu'est-ce qu'il me demande, par exemple, qu'est-ce qu'il me demande comme relation privilégiée à un moment donné? Il y a une coupure. Алло. Il y a une coupure, Aliona. Меня слышно? Сейчас да. Но здесь как раз, если это происходит спустя какие-то отношения, это спустя какое-то время в отношениях, то это ставит под вопрос сами отношения. Pourriez-vous répéter la deuxième partie de la phrase? Ça met en question la relation? Oui, quand c'est au début, c'est plus facile. Mais quand ça vient dans un second temps, c'est plus compliqué parce que ça veut dire qu'il y a une demande qui est adressée, une demande spécifique. То есть, когда это происходит спустя какие-то время в отношениях, это означает, что тем самым проявляется какой-то запрос, какая-то специфическая просьба. Par exemple, est-ce que le patient a besoin de me faire une demande singulière pour être sûr que je ne fasse pas et que je ne dise pas les mêmes choses à tout le monde? Возможно, тем самым пациент просит для себя какой-то уникальности. Он пытается убедиться в том, что я не говорю одно и то же всем. Est-ce qu'il me demande une reconnaissance particulière par sa demande? Возможно, такой просьбой он просит от меня какого-то особого признания. Est-ce qu'il n'est pas en train de me dire « Oh, mais pour moi, vous pouvez faire une exception. Moi, je ne suis pas pareil. » Возможно, тем самым он пытается мне сказать, но я ведь не такой, как другие, вы могли бы сделать исключение для меня. Et qu'en effet, il nous invite peut-être à ce que l'on aborde le fait qu'en effet, cette relation a une singularité comme toute relation. И это нас, возможно, подводит к тому факту, что наши отношения с ним, они действительно уникальны, как и любые отношения. Je me souviens quand on travaille avec les enfants, par exemple. Я вот помню, что когда, например, работаешь с детьми, j'avais une règle qui est que les dessins ne sont pas emmenés à la maison. У меня было, например, правило, что рисунки не относятся домой. Les dessins sont gardés, je suis gardien des dessins, ils sont mis dans une boîte et ils sont gardés dans la salle de thérapie. Что я являюсь как бы таким охранником рисунков, и что рисунки у меня все хранятся в коробке в кабинете терапии. Parfois, c'est une frustration importante. И порой это бывает серьезная фрустрация. Pas toujours pour l'enfant, des fois c'est plus pour le parent. И не всегда для ребенка, иногда это более фрустрирует родителей. D'ailleurs, c'est une des raisons pour lesquelles j'instaure cette règle. И это как раз одна из тех причин, почему я это правило ввожу. Pour qu'il y ait une séparation entre ce qui se passe à l'intérieur de la salle et à l'extérieur de la salle. Чтобы происходило некое такое разделение между тем, что происходит внутри кабинета, и тем, что происходит за его пределами. Et il y a des enfants qui comprennent très vite qu'en effet, ils peuvent en parler, ils peuvent parler du dessin, ils peuvent même le redessiner s'ils veulent. И есть дети, которые очень быстро понимают, что они, по крайней мере, могут рассказать об этом рисунке или нарисовать его заново, если хотят. Ils peuvent créer beaucoup de choses. Beaucoup de choses peuvent se créer à partir de cette règle.
И отталкиваясь от этого правила, много чего может быть создано. Mais parfois, je me souviens des enfants qui par ce moyen-là, me disent qu'ils veulent emmener quelque chose de la séance, comme Но souvenir. иногда посредством этого правила, обсуждая это правило, дети пытаются мне сказать, что они хотят что-то унести из этого сеанса, чтобы что-то осталось как напоминание. Comme s'ils voulaient emmener une trace de ce qui s'est, de la relation. Как будто бы они хотели с собой унести какой-то след наших отношений. Voilà, une reconnaissance singulière. И вот в этом и заключается признание такой уникальности. Alors ils m'obligent à devenir créatif. И здесь они меня заставляют уже меня проявлять мою Parce que креативность. je suis tenu par cette règle. Ведь я-то придерживаюсь этого правила. Les dessins ne sont pas emmenés. И рисунки не выносятся. Mais ils ont besoin d'emmener quelque chose. Но они все-таки нуждаются в том, чтобы что-то унести. Alors on discute ensemble de qu'est-ce qu'ils peuvent emmener. И тогда мы вместе обсуждаем, что же именно они могут с собой Alors взять. parfois les souvenirs ne suffisent pas. И иногда только лишь воспоминаний недостаточно. Alors ils veulent emmener un petit bout de laine. Они хотят какой-то кусочек ткани взять. On fait un nœud au poignet et ils sont très contents. Или даже могут просто, например, на рукаве узелок завязать, и уже этого им достаточно. Parce que ce qu'ils voulaient emmener, c'était pas le dessin, c'était quelque chose qu'on avait fait ensemble. Потому что ведь то, что они хотели с собой унести, это не сам рисунок был, а что-то, что мы сделали вместе. Et qui devait faire trace. И что-то, что оставит след. Donc je suis obligé d'être créatif à ce moment-là. И вот и получается, что я сам должен проявлять творчество в такой Eux момент. aussi sont obligés d'être créatifs parce en acceptant cette règle, ils abandonnent quelque chose, mais ils transforment ce qu'ils ont abandonné en autre chose. И они сами должны проявлять творчество, потому что когда они это правило принимают, они от чего-то отказываются, но в то же самое время они что-то другое создают этим Et je ne suis отказом. pas violent И я со своей стороны не насильственен, parce que j'ai entendu qu'il y avait un besoin. потому что я услышал, что есть потребность. J'ai entendu qu'il y avait une demande. Я услышал, что был запрос. Donc d'une certaine manière, la règle crée une demande. То есть получается, что в какой-то степени правило создает запрос. Et de tenir la règle permet de transformer, de créer, d'inventer. Когда вы придерживаетесь этого правила, это позволяет что-то создавать, что-то изобретать. Спасибо, Пиры. И у нас еще есть время, и есть еще вопрос. Так. Вопрос Марии Лазебнаи, если правильно прочла. Добрый вечер. Мой вопрос. Когда сталкиваешься с ситуацией, что клиент проживает правила или заботу, одень шапку, с ощущением насилия, на что обратить внимание и прорабатывать в первую очередь? На совместное исследование смысла для клиента этих правил или заботы, или на причину его реакции? Donc, puisqu'il nous reste encore un peu de temps, encore une question qui vient de Marie. Quand on affronte la situation que le client vit la règle, ou par exemple se soutient avec la phrase « couvre-toi », quand il vit cela comme si c'était de la violence, alors à quoi est-ce qu'il faut faire attention? Et qu'est-ce qu'il faut travailler au début? Est-ce qu'il faut explorer ensemble le sens du client, le sens qu'il donne à ces règles? Ou est-ce qu'il faut explorer la raison de sa réaction? On va d'abord reconnaître, je crois que c'est important de reconnaître que s'il pense que je fais ça pour l'embêter, d'abord il doit être malheureux, ça ne doit pas être facile. Si c'est sa construction du monde, c'est en effet difficile et je comprends qu'il lutte. Ну, прежде всего, самое важное признать, что он может иметь такую реакцию, думать, что я что-то ввожу, чтобы его, так сказать, позадалбывать, и признать, что если вот он так воспринимает мир, так его проживает, это значит, что он несчастен, что ему нехорошо в этом. Quand je fais ça, je valide en fait sa construction du monde. И когда я это проделаю, когда я это даю этому валидацию, то я тем самым признаю его способ выстраивания мира.
quand je dis que je valide sa construction du monde, je ne lui dis pas qu'il a raison. Но когда я говорю, что я это валидизирую, это не значит, что я соглашаюсь с ним, что я считаю, что он прав. Je lui dis que sa construction du monde a une cohérence. Я просто говорю ему, что в его способе выстраивать мир есть определенная связность, Et que dans cette cohérence, je suis l'emmerdeur, и что вот le persécuteur. учитывая вот его связность этого мира, понятно, что я могу быть таким, играть роль преследователя того, кто задалбывает. Et ça va me permettre de pouvoir lui dire comment ça m'affecte d'être mis à cette place-là. И таким образом у меня появляется возможность высказать ему, как на меня воздействует тот факт, что я оказался на таком месте. Comment ça m'affecte d'être mis à la place du persécuteur? Что для меня значит, когда я помещен на место преследователя, так сказать. Tant que je fais ça, je ne vais pas du tout essayer de le convaincre du contraire. И пока я это все проделываю, я не пытаюсь его убедить в противоположном. Parce que c'est important que la personne se rende compte qu'elle se construit des récits, qu'elle se construit des mondes dans lesquels elle place les autres, et que ce sont des mondes. Человеку важно вообще осознать, что он сам выстраивает некое повествование для себя, выстраивает свой собственный мир, куда он помещает других людей. Et que ce sont des mondes et que ce ne sont pas des vérités, ce ne sont pas des réalités. Но он должен понимать, что это тот мир, который он себе выстраивает, но это не истина, это не реальность. C'est pour ça que je n'ai pas peur d'être mis à la place du persécuteur, puisque je ne me sens pas du tout à cette place-là. И именно поэтому я не против того, что меня могут поместить на место этого преследователя, потому что я сам по себе я знаю, что я не нахожусь на этом месте. Et je peux avoir en effet de sentir la souffrance que ça peut être de quelqu'un qui croit que je suis un persécuteur. И я могу понимать, какое это может вызывать страдания, когда меня воспринимают на месте преследователя. Travailler avec le cadre, c'est travailler avec la patience. И работать с рамками, это означает работать с терпением, с терпеливостью. La patience, l'endurance. Терпением и тем фактом, что человек что-то сносит. Avoir confiance qu'à un moment donné, il est possible que quelque chose, qu'il y ait un doute dans la construction de l'autre. И терпеливо ожидать того, что в какой-то момент в этой конструкции другого в ней может появиться сомнение. C'est un pari, c'est pas une assurance qui marche à chaque fois, c'est un pari qui est fait. Но это некое пари, мы устанавливаем некое пари, что это произойдет, но у нас никогда нет уверенности, что так будет. Mais je crois que les thérapeutes font des paris sur les transformations de leurs patients. Я, в принципе, думаю, что терапевты, они так бы заключают некое пари по поводу тех изменений, которые могут быть у пациентов. Et que le thérapeute est patient, justement. И это пари, оно как со стороны терапевта, так и со стороны пациента как раз. Il a une capacité d'endurer. И с обеих сторон есть вот эта вот способность терпеть, сносить что-то. Parce que nous avons affaire parfois à des constructions qui ont besoin de s'épuiser. Потому что иногда мы сталкиваемся с некими конструкциями, по отношению к которым нужно просто ждать, когда же они износятся. Alors nous devons attendre l'épuisement de ces constructions. Нужно дождаться вот этого износа этих конструкций. Alors que plus on va essayer de convaincre du contraire, c'est comme si on allait réanimer ces constructions. Но если вы будете пытаться убедить в чем-то обратном, то вы тем самым просто еще больше жизни этим конструкциям, вы будете больше их реанимировать тем самым. Ярис, спасибо тебе большое. К сожалению, время нашей встречи, согласно нашим рамкам, уже завершается. On te remercie beaucoup, mais malheureusement, selon les cadres de notre rencontre, le terme est déjà épuisé. Nous allons faire avec notre frustration. Нужно как-то смириться с нашей собственной фрустрацией.
Я ее точно сейчас переживаю, потому что есть еще интересные вопросы тебе от участников. И интересно продолжить беседу было бы, но у нас время, к сожалению, уже закончилось. Moi, c'est sûr que je traverse actuellement cette frustration parce qu'il nous reste encore des questions intéressantes de la part des participants et ce serait intéressant de continuer, mais le temps est déjà écoulé. Tout à fait, tout à fait. Совершенно верно. J'espère qu'on retrouvera la possibilité de le faire en direct. Но я надеюсь, что нам вернется возможность все это напрямую делать. Ça aussi, c'est un pari. Il faut être patient. Но это тоже некая пари, в котором надо проявить терпеливость. Мы в ожидании все-таки твоего приезда и возможности побывать на твоем семинаре. On attend de toute façon ton arrivée, c'est y avoir la possibilité d'être présent à ta conférence, ton séminaire. Ok, très Как bien. раз часть вопросов перейдет туда. Donc, il y a une partie de questions qui vont aller vers ce moment-là. D'accord, pas de problème. Хорошо, нет проблем. Prenez soin de vous Заботьтесь о себе et bonne fête à vous. и хороших вам праздников.